Меня швырнули плечом о дверной косяк так, что звякнула стеклянная вставка, а по стене поползла тонкая трещина. Я даже услышал, как она рождается, как будто ломается не штукатурка, а что-то во мне. За столом захохотали. Кто-то прыснул в салфетку. Сергей, покраснев от водки, оскалился и, держа рюмку в воздухе, громко на всю кухню сказал: «Да не обижайтесь вы, это же шутка, он у нас пенсионер. Он без нас тут вообще никто». Я постоял, держась за дверной косяк, пока звон в ушах стих, а смех в комнате постепенно превратился в гул, словно кто-то накрыл всех мутным стеклянным колпаком. В кастрюле на плите бурлил жирный борщ. Пахло жареным мясом, майонезом и дешевым шампунем. Марина надувала щеки, разливая по тарелкам салат оливье, и делала вид, что ничего не происходит. Внутри все горело. Стыд, злость, какая-то стариковская бессильная обида. Но поверх этого ледяная, чужая для меня раньше мысль. Ну хорошо, вы у меня еще увидите, кто тут никто. Через 2 суток вы будете собирать свои пакеты в темноте шепотом, чтобы не разбудить соседа. Меня зовут Андрей Петрович. Мне 72 года. И если верить врачам из нашей поликлиники, я вообще неплохо выгляжу для своего возраста. Хотя по утрам я чувствую себя не человеком, а ржавым механизмом, который забыли смазать. Я родился в обычной московской семье, отработал 40 лет инженером-конструктором, сначала на оборонном заводе, потом в полузадохшемся НИИ, и всю жизнь считал, что главное — быть приличным человеком. Не лезть в склоки, работать, помогать родным, чем можешь, не рассчитывая ни на чьи подарки. Сейчас я стоял в своей же кухне, в своей же бывшей квартире и слушал, как зять объявляет меня лишним предметом мебели. В углу на табурете скрипел старый холодильник «Атлант», над плитой коптила лампочка без абажура, на подоконнике тянулся в морозную ночь треснувший пластиковый цветочный горшок. Все это когда-то мы с Галиной выбирали вместе, ругались из-за цвета плитки и длины занавесок. Теперь на дверце холодильника висели детские рисунки Лены, магниты с морями, на которых я никогда не был, и листок с перечнем продуктов, написанный Мариными нервными буквами. Молоко, яйца, сыр, курица, туалетная бумага. Я смотрел на этот листок и думал о том, как странно устроена жизнь. Я честно отработал свои годы, честно выстоял в очередях за колбасой, стоял в толкучке в метро, таскал домой из пятерочки тяжелые пакеты, когда Марина еще жила отдельно и только иногда приезжала с Леной в гости. А теперь вот стою на границе собственной кухни, как нелегал без прописки, и жду, когда мне разрешат снова войти. «Пап, ну хватит уже драматизировать». Марина бросила на меня быстрый взгляд поверх кастрюли. «Сядь, пожалуйста, люди пришли». Сергей просто шутит. Сергей в это время уже несся своим любимым галопом под общий смех. «Да вы не слушайте его, он у нас телевизор смотрит и газету читает, вот и все, чем занимается. Пенсия капает, коммуналку за него мы платим, а он еще и носом крутит. Верно, Андрей Петрович?» Он повернулся ко мне, улыбаясь так, как улыбаются начальники подчиненным при посторонних. Вежливо, но с мелким презрением в глазах. «Ты хоть за отопление в этом месяце заплатил?» — спросил он, уже не утруждая себя обращением на «вы». «Или опять денег нет, а мы должны?» «Хватит, Сереж», — сказала Марина, но голос у нее был усталый, не сердитый. Она не возмущалась, она устала. Устала и от меня тоже. Я не ответил. Я просто развернулся и пошел в свою комнату, бывшую кладовку, в которой теперь стояла узкая кровать, старый шкаф и маленький столик, под который я еле протискивался. Открыл дверь и поймал себя на том, что действительно чувствую себя незваным гостем. В своей квартире. В своей жизни. Я сел на кровать, прислушался к голосам за стеной. Там снова пошли тосты. За настоящих мужчин, за успех, за семью.
Слышен был детский смех Лены, мой единственный настоящий якорь в этом доме. Я глубоко вдохнул и медленно выдохнул. Сердце стучало неровно, где-то в ребрах. В голове, как старая заезженная пластинка, крутились слова Сергея. «Он у нас никто, пенсия капает, мы платим». И вдруг я понял, что именно эта фраза, сказанная при чужих людях, в моей же кухне, стала последней каплей в той чаше терпения, которую я наполнял годами. Я не всегда был никем. Когда-то меня даже уважали. Родился я в 50-х в Москве, в старой кирпичной пятиэтажке недалеко от шоссе, где круглые сутки гудели грузовики, а по ночам от окон дребезжали стекла. В детстве мы с мальчишками гоняли по дворам футбольный мяч, сделанный из тряпок. Ловили палками снежные комья, падающие из крыш, и считали, сколько машин за 5 минут проедет по улице. Моя мама работала продавщицей в гастрономе, отец — слесарем на заводе. Жили тесно. Двушка, в которой в большой комнате спали родители и младшая сестра, а мне достался угол за шкафом. Но я не помню, чтобы мне тогда было плохо. Было шумно, пахло супом, стиранным бельем, куриным бульоном по праздникам, и запах этот до сих пор всплывает, когда я открываю старый шкаф и чувствую, как там смешались нафталин, прошлогодние шапки и забытые зимние куртки. Я рос правильным мальчиком. Читал книги, собирал самолетики из бумаги, мечтал стать конструктором. Тогда еще казалось, что инженер — это почти герой. Поступил в институт, окончил, попал на завод, где проектировали детали для чего-то важного, о чем нам не говорили напрямую. Так я прожил большую часть жизни. Работа, дом, семейные праздники, очереди в магазинах, разговоры на кухне до поздней ночи, когда чай давно остыл, а на столе так и стоит недопитая бутылка столичной. Я женился на Галине, мы прожили вместе 40 с лишним лет. Галина была из тех женщин, которые одного вида могут поставить человека на место. Не криком, не истерикой, а взглядом. Она умела организовать все. От генеральной уборки до семейного бюджета. Любила порядок, не любила жаловаться. Когда в 90-е завод пошел ко дну, я нервничал, метался, боялся, что нас выкинут на улицу, а она просто сказала: «Ну, значит, будем жить по-другому, не в этом счастье». Мы пережили и задержки зарплаты, и пустые полки, и то, как Мариночка носила из школы какие-то непонятные джинсы-варенки, браслеты дружбы и новые слова. Потом на заводе стало попроще, я устроился в НИИ, где было скучнее, но стабильнее. Квартиру мы получили еще в молодости, по очереди. Тогда казалось, что это почти чудо. Светлая, двухкомнатная, в панельном доме, пусть с тонкими стенами и вечным шумом лифта, зато своя. Я помню, как мы с Галиной первый раз сюда вошли. Бетонные стены, цементная пыль, сквозняк из невставленных еще рам. «Вот тут будет кухня», — сказала она, ставя сумку на подоконник. «Я повешу занавески, и будет красиво». И правда стало красиво. По-нашему, по-советски. Линолеум, ковер с оленями, стенка, пузатый телевизор, цветы на подоконнике. Тогда я даже представить не мог, что через 40 с лишним лет эта кухня станет полем боя. А эта комната — местом, где меня фактически будут выталкивать из жизни. Когда Галина умерла, мне было уже далеко за 60. Все произошло быстро. Врачи, анализы. Ничего страшного, поживете еще. Потом внезапный криз, больница, палата, кислород. Я пытался держаться, но ощущение было такое, будто выдернули какой-то корень, на котором все держалось. Дом опустел. Тишина стала плотной и липкой, как старая простыня. Я привычно вставал утром, варил себе растворимый кофе в старой турке, смотрел в окно на тот же двор, где давно уже играли не наши дети, а чужие. Слушал новости, пенсионные споры, рассказы про очередную реформу, про то, что страна поднимается с колен. Марина тогда жила в съемной квартире на другом конце города. У нее уже был свой мир. Работа, свои кредиты, вечная усталость. Лена.
Единственное светлое пятно. Они приезжали ко мне по выходным, привозили торт, конфеты. Лена прыгала по комнате, дергала за штору, сыпала вопросами. А потом уезжали, и квартира снова затихала. Я боялся одиночества, но не признавался себе в этом. Говорил сам себе: «Ну что ты, Андрей, люди и по одному живут, это нормально. Соседка Тамара Ивановна вообще одна, и ничего. Но я видел, как по вечерам она зависает в подъезде, расспрашивает всех, кто зашел, ловит людей словами». Однажды после особенно долгой и пустой недели Марина позвонила и сказала: «Пап, мы с Сережей хотим с тобой серьезно поговорить». Голос у нее был сухой, деловой. Я тогда еще не понимал, что в этот момент моя жизнь уже стягивается в ту самую петлю, которую придется потом разрезать по-живому. Они пришли вечером, когда за окном уже темнело рано, по-зимнему. А батареи только недавно дали нормальное тепло после недельного бубнения соседей в чате дома. В прихожей пахло снегом и мокрыми перчатками. Лена сбросила шапку на пол, кинулась ко мне. «Дед, смотри, у нас новая учительница». Я обнял ее, вдохнул запах детского шампуня с земляникой и вдруг почувствовал, как в груди что-то оттаивает. «Потом расскажешь», — улыбнулся я. «Мама с папой хотели поговорить». Мы сели на кухне. Я включил чайник, поставил на стол вазочку с конфетами, тарелку с печеньем. Марина села прямо, как на совещании, сложив руки на столе. Сергей устроился напротив, чуть откинувшись, как дома. Но глаза у него бегали, он явно репетировал эту речь заранее. «Пап», — начала Марина, — «ты же знаешь, сейчас время такое нестабильное». «Когда оно было стабильное, напомни», — хмыкнул я, пытаясь разрядить обстановку. Она не улыбнулась. «У нас съемная квартира, ты знаешь. Хозяйка опять подняла аренду. Лена растет, ей нужна своя комната». «Так я не против», — сказал я. «Приезжайте чаще. Комнаты 2, разберемся». Сергей кашлянул и вмешался. «Пап, дело же не только в этом. Мы же не можем все время скакать с места на место, надо свое иметь». Я посмотрел на него. В его «надо свое иметь» был не вопрос, а уже готовое решение. «У нас есть эта квартира», — ответил я. «Наша». Марина переглянулась с ним. «Пап, она же оформлена на тебя», — мягко сказала она. «Если, не дай бог, что-то с тобой случится, нам потом с документами замучиться, ты же знаешь. Наследство, очереди, суды». «Мы говорили с юристом», — добавил Сергей, как бы невзначай. «Есть простой способ. Ты оформляешь квартиру на Марину как дарение, пока жив. Мы все живем вместе, тебе спокойнее, нам спокойнее. Никто никуда не торопится, просто бумажки». Я слушал и чувствовал, как во мне поднимается старая советская привычка верить бумажкам. Если где-то есть юрист, нотариус, печать, значит, это надежно. «А я где?» — спросил я, стараясь, чтобы голос звучал ровно. «Здесь же, с нами». Марина потянулась через стол, коснулась моей руки. «Пап, ну что ты? Мы же тебя не выгоняем». Сергей кивнул, глядя внимательно, как начальник, который сделал хорошее коммерческое предложение. «Мы же семья». Слово «семья» прозвучало как печать на документе. Я тогда не был глупым. Я понимал, что если я подпишу дарение, то юридически квартира станет не моей. Но в голове тут же включалась другая пластинка. Это же дочь. Ее ребенок. Родной зять. Галины уже не было, и мне казалось, что единственное, что я могу сделать для Марины, это облегчить ей жизнь, чтобы ей досталось меньше бюрократической возни, чем нам когда-то. «А если...» — начал я. «Пап», — перебила она, — «ты что, правда думаешь, что я могу тебя выгнать?» Она посмотрела так, что мне стало стыдно за саму мысль. «Оформим с правом твоего пожизненного проживания», — добавил Сергей. «Все по закону, мы уже узнавали». Я вздохнул и кивнул. «Ладно», — сказал я, — «делайте, как считаете нужным». Тогда мне казалось, что я делаю правильный, благородный поступок. Позже я пойму, что в тот день не только отдал квартиру, но и поставил жирную точку на своем праве голоса в этом доме.
Нотариус, к которому мы пошли через неделю, сидел в офисе на первом этаже бизнес-центра возле метро. В коридоре пахло дешевым кофе из автомата и мокрыми куртками. В очереди перед нами стояли две женщины с толстыми папками. Одна оформляла наследство, другая что-то бормотала про ипотеку и материнский капитал. Марина нервно поглядывала на телефон, Сергею кто-то звонил по работе, он шепотом отвечал, используя слова, которых я не понимал: дедлайн, логистика, контейнеры. Когда нас пригласили в кабинет, я сел на край стула, как школьник. Нотариус, женщина в очках с цепочкой, быстро пролистала документы, стуча по клавиатуре. «Так, даритель Андрей Петрович, одаряемая Марина Андреевна», — монотонно проговорила она. «С правом пожизненного проживания дарителя». «Да-да», — закивал Сергей. Она пододвинула мне листы. Слова сливались. «Настоящим подтверждаю, безвозмездно, соглашение сторон». Я увидел свою фамилию, имя, отчество. Увидел «дарю», квартира, доля 100%. «Тут и тут», — сказала нотариус, постукивая ручкой. Я подписал. Руку чуть повело, чернила легли неровно, и моя подпись в углу показалась мне вдруг чужой, как будто это не я, а какой-то другой Андрей Петрович решил отдать свое жилье. «Все», — сказала нотариус. «Документы зарегистрируем, выписка будет готова через несколько дней». Мы вышли на улицу. Было сыро, на небе висели свинцовые тучи, крупный мокрый снег падал прямо в лицо, тут же превращаясь в воду. Люди спешили, кто-то говорил по телефону, ругался на пробке. «Ну, пап», — Марина вдруг обняла меня, — «теперь мы по-настоящему семья». Я улыбнулся. Мне хотелось в это верить. Очень хотелось. Я еще не знал, что именно эта фраза потом зазвенит в памяти, когда меня будут теснить к стене в моей кухне и называть никем. После оформления дарения все сначала действительно стало похоже на ту самую настоящую семью, о которой так уверенно говорила Марина. Они переехали ко мне через месяц. В один субботний день во двор въехала их машина. Багажник был набит коробками, пакетами, чьими-то куртками, детскими игрушками. Я стоял у окна и смотрел, как Сергей, матерясь сквозь зубы, вытаскивает из салона огромный черный пакет с надписью какого-то супермаркета. Как Лена держит в руках плюшевого медведя, а Марина кричит сверху: «Только не ставь на снег, у нас же там посуда!» В квартире началась суета. Сначала Сергей внес их телевизор. Огромный, плоский, вдвое больше моего старого, который мы с Галиной когда-то покупали по акции. Они поставили его в комнате, где раньше стоял наш с Галиной шкаф. Шкаф пришлось сдвинуть, а потом и вовсе разобрать и увезти на дачу к Тамаре Ивановне. Он все равно старый, пыль собирает. «Пап, но время другое», — объясняла Марина, когда я попытался возразить. «Эти старые стенки никому не нужны. Сейчас все так живут. Минимум вещей, максимум пространства». Пространства, как ни странно, больше не стало. Стены те же, метры те же. Только теперь в коридоре постоянно стояли чьи-то ботинки, детские рюкзаки, коробки с непонятным содержимым. На кухне появились новые кастрюли, сковородки, модные баночки со специями, которые Марина покупала по скидкам. Сначала мне даже нравилось, что в квартире снова слышны голоса. По утрам Сергей спешил на работу, громко матерился, не найдя чистой рубашки. «Марим, где мои синие?» «В машинке, не успела развесить», — отвечала она из кухни. Лена собирала портфель в школу, бегала из комнаты в комнату. «Дед, а где мой альбом для рисования, который ты мне подарил?» Я находил альбом, подавал ей, и она на секунду останавливалась, обнимала меня, пахнущая тем же земляничным шампунем, и бежала дальше. Вечером мы иногда ужинали вместе. Я рассказывал Лене, как в ее возрасте бегал на стадион, как зимой мы катались на самодельных санках, как летом купались в пруду, где сейчас, наверное, одна грязь. Она слушала, задавала вопросы, удивлялась, что тогда не было интернета.
Но между этими теплыми моментами постепенно стали появляться мелкие, колючие детали, от которых сначала отмахиваешься, а потом вдруг понимаешь, что именно они и есть главное. Однажды вечером, когда я сидел на кухне и допивал чай, Марина, собирая тарелки, мимоходом бросила: «Пап, а ты не мог бы свою кастрюлю убрать куда-нибудь? Она все место занимает. Мы все равно ей не пользуемся, она какая-то советская». Я посмотрел на серую эмалированную кастрюлю с отбитым краем, в которой мы с Галиной варили супы, борщи, компоты. «А куда я ее уберу?» — спокойно спросил я. «В кладовку. Ну или на балкон», — сказала она, даже не глядя на меня. Сергей добавил, не отрываясь от телефона: «Или выбросить уже. Время эмали прошло». Я ничего не ответил. Просто взял кастрюлю, сполоснул, вытер и отнес в комнату. Поставил на пол рядом с кроватью. В ту ночь я долго лежал, чувствуя рядом холодный металлический бок кастрюли. Как будто это не посуда, а еще один лишний старик, которому не нашлось места на кухне. Через несколько месяцев квартира уже мало напоминала ту, в которой я жил с Галиной. На стенах больше не было наших фотографий, их убрали на время ремонта, сложили в коробку. Вместо них повесили модные постеры с какими-то надписями на английском. «Зачем они тебе, пап?» — пожала плечами Марина, когда я спросил про фотографии. «Тебе же важнее, чтобы мы здесь жили». Я промолчал. Постепенно меня начали отодвигать. Сначала в мелочах. Марина попросила освободить нижнюю полку в шкафу для Лениных вещей. Потом верхнюю. Там будут постельные комплекты, чтобы не путаться. Мои рубашки перебрались в маленький шкафчик в прихожей, где раньше стояли швабры и ведро. Потом заходил разговор о комнате. «Пап, ну ты же понимаешь, Лене надо место делать уроки», — говорила Марина, когда мы втроем сидели вечером на кухне. «Ей тесно в углу, где сейчас твой стол». «А я где?» — спрашивал я. «Ну, мы подумали», — начинала она, а дальше вступал Сергей с рациональным тоном. «Смотри, у нас есть кладовка. Если ее как следует разобрать, там можно поставить кровать и шкафчик. Тебе же много не нужно, ты все равно большую часть дня либо на кухне, либо на лавочке у подъезда». Слова «лавочка» у подъезда больно резанули. «Я там с соседями разговариваю», — буркнул я. «Вот тем более», — Сергей улыбнулся, — «будет у тебя свой кабинет для сна». Марина смотрела на меня с виноватым видом, но молчала. Я понимал, что спорить бессмысленно. Формально квартира уже не моя. На бумаге я теперь был лишь человеком с правом проживания. Это звучало красиво. Право проживания. На деле это означало, что меня можно было передвигать по квартире, как старый стул. К окну, от окна в угол, на балкон. Мы разобрали кладовку. Вынесли старые банки, инструменты, коробки с проводами. Куда-то исчезли мои старые чертежи. Марина уверяла, что аккуратно сложила. Но я так их потом и не нашел. Кладовку побелили, постелили дешевый линолеум, поставили узкую кровать, маленький столик. «Зато будет уютно», — сказала Марина. Я вошел, огляделся. Стены давили. Окна, естественно, не было. Пахло побелкой и сыростью. «Нормально», — ответил я, потому что не привык жаловаться. В ту ночь я лежал на этой узкой кровати и слушал, как за стеной Лена смеется, смотря мультики на огромном телевизоре. Как Сергей громко рассказывает ей что-то про свою работу, как Марина шумит на кухне. Между мной и этим миром была стена и тонкая дверь с круглой ручкой, которую можно было открыть без стука. Но я почему-то чувствовал, что теперь оттуда меня могут не только звать, но и выталкивать. Постепенно разговоры про деньги стали звучать все громче. Коммунальные платежи росли, как трава весной. Каждое первое число месяца в почтовый ящик падала квитанция, от которой Марина морщилась, как от боли. «Опять отопление подняли», — бурчала она, сидя за столом с калькулятором. «Горячая вода, свет». Сергей приносил домой деньги, иногда хвастался премией, иногда, наоборот, ругался.
Нас там вообще же идиотов держат. Я же эти копейки как проклятый вкалываю. Однажды вечером я услышал, как они спорят в кухне, пока я сидел в своей комнате и делал вид, что читаю. «Мы тянем троих», — резко сказал Сергей. «Себя, ребенка и его». «Тише», — прошептала Марина. «Он услышит». «Так пусть услышит», — не унимался он. «Я плачу за коммуналку, за еду, за все. Его доля где? Пенсия?» «Он покупает лекарства», — слабо возразила она. «Лекарства», — он усмехнулся. «Сколько там тех лекарств? Пусть хотя бы за интернет платят или за свет». Я сидел на своей узкой кровати и смотрел на выключенный настольный светильник. Пенсия у меня была небольшая, по нынешним временам почти смешная. После лекарств и пары мешков картошки, которые я покупал раз в месяц в ближайшем магните, от нее оставалось столько, что говорить о серьезных взносах было стыдно. На следующий день я сам подошел к Марине. «Давай я буду платить за свет», — сказал я. «Или за воду, что вам удобнее». Она вспыхнула. «Пак, ну ты что?» — замахала руками. «Все нормально, не выдумывай». Но взгляд у нее был такой, что я понял. Разговор с Сергеем на нее подействовал. «Я все равно буду», — упрямо повторил я. С тех пор часть своей пенсии я отдавал наличными Марине. Она брала, говорила спасибо, но внутри у меня было ощущение, словно я выплачиваю аренду в собственной квартире. Ключевой перелом случился в тот день, когда я понял, что меня не только отодвинули от стола, но и начали выключать из решений, касающихся самого жилья. Это был обычный будний вечер. Я возвращался из поликлиники, в очереди к терапевту провел полдня, сдал анализы, получил очередные рекомендации «меньше нервничайте». На улице моросил мелкий дождь, асфальт блестел, машины проносились, оставляя за собой мокрые полосы. Подходя к подъезду, я увидел возле нашего дома черную иномарку. Возле нее стояла молодая пара. Парень в аккуратной куртке и девушка в ярком шарфе. Они смотрели вверх, на наш балкон. «Простите, вы здесь живете?» — спросила девушка, когда я подошел к двери. «Да», — кивнул я. «Это здесь двушка продается? На 8 этаже?» У меня на секунду перехватило дыхание. «Какая двушка?» «Ну вот», — парень показал на телефон. «Химки, улица такая-то, дом номер такой-то, двухкомнатная квартира, хозяева Марина и Сергей». В груди что-то тяжело опустилось. «Не знаю», — выдавил я. «Я Андрей Петрович». Они смутились. Простите», — девушка заулыбалась. «Нам риэлтор сказала, что сегодня можно подъехать посмотреть». Я поднялся наверх медленно, как будто ступени стали в 2 раза выше. В квартире пахло жареной картошкой, на кухне шипела сковорода. Марина, услышав щелчок замка, выглянула из кухни. «Пап, ты вернулся? Как там поликлиника?» «Кто эти люди во дворе?» — перебил я, не снимая куртки. Она замерла. «Какие люди?» «Молодая пара. Говорят, что двушка продается. Наша». Марина побледнела, вытерла руки о полотенце. «Пап, давай не сейчас, а?» В гостиную вышел Сергей, уже в рубашке, чуть более аккуратный, чем обычно. «Это к нам», — спокойно сказал он. «Мы квартиру показываем». «Какую квартиру?» — переспросил я, хотя ответ уже догадывался. «Эту», — он развел руками. «Пап, ну ты же понимаешь, это логично. Мы переедем в новостройку, там планировка лучше, дом новый, район перспективный. Тут дом старый, трубы, лифт. В любой момент все посыпется». «А я?» — спросил я. Голос прозвучал глуше, чем хотелось. «Ну вот, снова», — раздраженно бросил Сергей. «Пап, что за детский сад? Мы же 100 раз обсуждали, мы тебя устроим». «Куда устроите?» Марина вмешалась. Голос у нее был уже почти умоляющий. «Пап, пожалуйста, не надо сейчас. Покупатели скоро поднимутся. Мы с тобой все обсудим, хорошо?» В дверной звонок позвонили. Потом все было словно во сне. В квартиру вошли те самые парень и девушка. Они осмотрелись, сразу прошли в комнату, где стоял их будущий
гостиный уголок. «О, вид хороший», — сказал парень, выглядывая в окно. «Стадион видно». Девушка заглянула на кухню, улыбнулась. «Прямо как у моей бабушки. Газовая плита, белые кафельные стены». Сергей ходил за ними хвостом, говорил своим деловым тоном. «Дом теплый, соседи спокойные, район развивается, метро обещали через пару лет». Марина поддакивала, открывала шкафчики, демонстрируя удобство планировки. Я стоял в коридоре, прижавшись к стене. Я был там и одновременно как будто отсутствовал. Как если бы я был призраком, который смотрит, как живые делят его вещи. «А это кто?» — спросила девушка, наконец заметив меня. «Это...» — Марина замялась. «Папа». Парень растерянно кивнул. «Очень приятно». Сергей быстро вставил. «Он потом уедет к родственникам. Мы уже решаем вопрос». Слова «он потом уедет» ударили как кулак. Я не помню, что говорил дальше, помню только, как захлопнулась за ними дверь, как в квартире наступила тишина. «Почему я узнаю о продаже квартиры от посторонних?» — тихо спросил я. Марина вздрогнула. «Пап, мы хотели что? Уже купили коробки для переезда, а мне рассказать потом, когда я мешать буду меньше?» Сергей подошел ближе, встал почти вплотную, запах его одеколона резанул нос. «Пап, давай без пафоса. Квартира наша, по документам наша. Мы платим коммуналку. Мы живем здесь с ребенком. Ты...» Он запнулся на долю секунды, но потом все-таки сказал. «Ты поживешь у Марининой тети в городе. Там комната пустая. Потом посмотрим». «Я никуда не поеду», — ответил я. «Это мой дом». «Папа», — Марина всплеснула руками, «ну что ты как ребенок? По документам квартира моя». И тут я впервые в жизни очень отчетливо почувствовал не наша, а моя. В ту ночь я почти не спал. Я сидел в своей кладовке-комнате, свет не зажигал, слушал, как за стенкой шепчутся Марина и Сергей. «Он не согласится», — говорила Марина. «Я его знаю». «А куда он денется?» — отвечал Сергей. «Юридически он никто». Слово «никто» прозвучало в темноте особенно отчетливо. «И потом», — продолжал он, — «мы же не выкидываем его на улицу. Комната, кровать, питание. Чего еще надо в его возрасте?» «Мне страшно», — сказала Марина. «Если он начнет возиться с документами, суды, жалобы...» «Не начнет», — уверенно отрезал Сергей. «Он даже госуслуги нормально открыть не может». Я тихо засмеялся в темноте. Какой-то странный, сухой смешок. Они ошибались. Не в том, что я плохо разбирался в компьютере, это правда. Ошибались в другом. Я был старым, но не идиотом. И у меня еще были связи. На книжной полке в старой комнате, где теперь стоял гигантский телевизор, где-то в ящике стола пылилась записная книжка с телефонами. Среди них был номер Олега Викторовича. Мы познакомились с Олегом, когда я еще работал в НИИ. Он был молодым юристом, помогал оформлять какие-то договоры. Потом ушел в частную практику, иногда звонил, поздравлял с праздниками. Я давно не открывал эту книжку. В ту ночь я встал, вышел в коридор, тихо, чтобы не скрипнули половицы, прокрался к бывшей комнате, приоткрыл дверь. В темноте светился голубым прямоугольником экран нового телевизора. Кто-то забыл его выключить. Под ним стояла тумба, в нижнем ящике которой лежала, я знал, моя старая записная книжка. Я медленно выдвинул ящик, нащупал знакомую твердую обложку, засунул книжку под свитер и вернулся в свою кладовку. Сел на кровать, включил настольную лампу, открыл страницу за страницей, пока не нашел. Олег Викторович, мобильный. Я сидел, глядя на эти цифры,
и чувствовал, как внутри медленно, но упорно поднимается то самое чувство, о котором я давно забыл. Не злость даже, а какое-то упрямое желание восстановить справедливость. Не мстить, просто вернуть миру тот порядок, в котором старого человека нельзя выкинуть из дома, как ненужный стул. «Ну что, Олег», — тихо сказал я, — «пора нам с тобой вспомнить молодость». Я взял телефон, долго смотрел на экран, пальцы дрожали. Было поздно. Звонить в этот час не хотелось. Я отложил трубку, выключил свет и лег. Перед тем, как провалиться в тревожный сон, я подумал о Галине. Если бы она была жива, всего этого, возможно, не случилось бы. Или случилось бы, но иначе. «Галка», — прошептал я в темноту, — «прости, что я так все устроил, но я попробую поправить, как смогу». И где-то в глубине, под страхом, под усталостью, родилось то самое решение, которое через несколько недель приведет к тому, что Марина и Сергей, шепотом ругаясь, будут носить свои коробки к машине ранним утром, пока двор еще не проснулся. Я позвонил Олегу Викторовичу утром, сразу после того, как выпил свой привычный слабый кофе и съел тонкий ломтик хлеба с сыром, который Марина оставила на столе на завтрак. В квартире было удивительно тихо. Сергей уже ушел на работу, Марина собиралась, Лена хлопнула дверью, выбегая в школу. Я дождался, когда входная дверь за ней захлопнется, прислушался к гулу подъезда, далекому рыку лифта, и только тогда набрал номер. «Да», — ответил знакомый, чуть хрипловатый голос. «Олег, это Андрей Петрович». Пауза длилась 3 секунды, но мне показалось, что целую минуту. «Андрей Петрович?» В голосе была искренняя удивленность. «Живой еще?» Я хмыкнул. «Пока да. Вопрос в том, надолго ли». Он рассмеялся, но смех быстро стих. «Что-то случилось?» Я вдохнул. «Мне нужна твоя помощь. Юридическая». Мы встретились на следующий день возле станции метро. Было сыро и пасмурно. По лужам шлепали прохожие, машины ползли в нескончаемой пробке, дыша выхлопами. В маленьком кафе «Кофе с собой», где пахло свежим тестом и жжеными зернами, Олег сидел за столиком у окна, перевел взгляд с телефона на меня и присвистнул. «Ну ты даешь», — сказал он. «Сколько лет прошло?» Я сел напротив. В окне отражалось мое лицо, постаревшее, с впавшими щеками, с аккуратной, но редкой щетиной. «Седины добавилось», — констатировал Олег. «Времена такие», — ответил я. Он заказал себе американо, мне черный чай. «Говори», — сказал Олег, когда официантка унесла меню. «Что у тебя за беда?» Я начал рассказывать. Сначала медленно, осторожно, как будто пробую воду. Про Галину, про одиночество после ее смерти. Про Марину, которая предложила оформить квартиру на нее для удобства. Про нотариуса, про дарение, про право пожизненного проживания. Олег слушал внимательно, не перебивая, только иногда задавал уточняющие вопросы. Дарение полной квартиры или доли? Нотариальный договор? Право проживания зафиксировано в тексте. Я отвечал как мог. «Документы с собой?» — спросил он. Я достал из старой папки, которую бережно держал под курткой, копии. Договор дарения, выписку из ЕГРН, справки. Олег пододвинул их к себе, надел очки, пробежался глазами. «Так», — протянул он, — «классическая схема. Дарение в пользу дочери, право проживания дарителя». «А теперь они продают квартиру», — тихо сказал я, не спросив меня. Он поднял взгляд. Юридически спрашивать они не обязаны. По документам собственник — Марина. Ты у нас, как бы правильно выразиться, обременение. Слово было неприятным, как диагноз. То есть я им мешаю красиво продать? Формально — да.
Если в договоре купли-продажи будет указано, что в квартире есть зарегистрированное лицо с правом пожизненного проживания, цену придется сбрасывать. Желающих будет меньше. Понимаю, почему они хотели тебя куда-нибудь переместить. Я сжал руки в замок, чтобы они не дрожали. Мне нужно не мешать продавать. Мне нужно, чтобы они не имели права выгонять меня. Олег усмехнулся. Так они и так не имеют. Право пожизненного проживания — штука серьезная. Но он помял уголок договора пальцами. Люди иногда действуют не по закону, а по принципу «все равно делать нечего». Ты думаешь, они рискнут? Не знаю, честно ответил он. Сейчас народ во всех слоях такой. Если можно выкрутиться, выкрутиться. Я посмотрел в окно. Мимо прошла женщина в длинной пуховике, держа ребенка за руку. «Я не хочу воевать с собственной дочерью», — сказал я. «Но и на улицу не собираюсь». «Ну?» — Олег положил ладони на бумаги. «Давай смотреть, что можно сделать». В следующий час он объяснял мне то, что я раньше даже не пытался понять. Что дарение — это не навсегда. Что его можно попытаться отменить при определенных обстоятельствах. Что грубое, неблагодарное отношение одаряемого к дарителю — это не просто моральное понятие, а вполне юридическая категория. «Ты говоришь, они тебя фактически выдавливают?» — уточнил он. «Переехал в кладовку, начали обсуждать, что отправят к тете. Без твоего согласия продают квартиру». «Да», — кивнул я. «Записи разговоров есть?» «Нет», — признался я. «Я даже не думал об этом». «Ладно, не страшно», — вздохнул он. «Мы же не сериал снимаем, а живем. Но учти, суд любит бумажки и доказательства». «Твоих слов может быть мало». «Что тогда?» Он помолчал, глядя в окно. «Есть вариант пожестче», — сказал он наконец. «Отменяем дарение через суд, ссылаясь на неблагодарность и угрозу твоему существованию. Возвращаем квартиру тебе, а потом уже ты распоряжаешься как хочешь». «Что значит «как хочу»?» «Например, оформляешь завещание или новое дарение. Но уже не на Марину, а на Лену. Или вообще продаешь, покупаешь себе маленькую, но свою, и живешь спокойно». Я почувствовал, как внутри что-то болезненно дернулось. Это... Я сейчас впервые произнес это вслух. Это будет удар по Марине. «Андрей», — Олег снял очки, потер переносицу. «А то, что они делают, не удар по тебе?» Я промолчал. «Я тебя понимаю», — продолжил он. «Ты все еще думаешь, что семья — это святое. И был бы прав, если бы они тоже так думали. Но они живут в другой системе координат». Он ткнул пальцем в договор. «Для них ты — строка в коммуналке и неудобный пункт права проживания. А для тебя они до сих пор родная кровь». Я сжал губы. «Лены мне жалко», — сказал я. «Она то тут, то там». «Лена как раз единственная, кого ты этим защитишь», — спокойно заметил он. «Если квартира будет записана на нее, Сергею уже будет сложнее провернуть такие фокусы». Я посмотрел на стопку бумаг. «Это сложно?» «Нелегко», — честно ответил Олег. «Суд, нервы, деньги, нотариус, пошлины». «Деньги», — я вздохнул. «Пенсия, лекарства, подарки Лене». И так все по мелочам уходило. Олег, будто читая мои мысли, добавил. «Можно растянуть, но совсем бесплатно не получится. Есть еще вариант». «Какой?» «Не возвращать все целиком, а оформить часть в виде, условно, доверительного управления. Так, чтобы ты стал как бы учредителем, Лена — выгодоприобретателем, а недвижимость нельзя было продать без определенных согласий. По-русски говоря, сделать так, чтобы квартиру не просто было сбыть втихаря». Я кивнул, не до конца понимая юридические тонкости, но чувствуя одно. Есть способ сделать так, чтобы меня не вышвырнули за порог, как старую кастрюлю. «Сколько это все стоит?» Олег назвал сумму. Я замолчал. Сумма была для меня серьезной, хотя по нынешним меркам и не космической. «Можно в рассрочку», — добавил он. «Но все равно...»
Я стал прикидывать в уме: пенсия, остатки сбережений на книжке, заначка, которую я держал на черный день. И тут перед глазами всплыл другой образ. Маленький домик в области. Наша с Галиной дача. Эту дачу мы покупали в конце 90-х, когда казалось, что худшее позади. Участок был крошечный, 6 соток, в садовом товариществе, куда добираться нужно было с пересадками. Сначала электричка, потом маршрутка, потом еще километра 2 пешком по раздолбанной грунтовке. Домик щитовой, щели, старый шифер на крыше. Внутри пахло сыростью и мышами. Но для нас с Галиной это было место, где можно было выдохнуть. Накрасили стены известью, меняли потихоньку гнилые доски, сажали картошку и кабачки, ругались из-за того, куда ставить грядки. «Вот тут будет малина», — командовала Галина, «чтобы Лена, когда подрастет, могла прямо с куста есть». Лена действительно потом бегала по участку, красная от жары, с липкими от сока пальцами, и смеялась, когда мы ругали ее за то, что она вытаптывает грядки. После смерти Галины я редко туда выбирался. То силы не было, то желания. Участок зарос, домик начал понемногу крениться, как уставший человек. Но дача была официально оформлена на меня. Небольшая, но все же недвижимость. «Можно ее продать», — сказал Олег, будто продолжая мою мысль. «За эти деньги ты покроешь большую часть расходов». Я уставился на него. «Продать дачу?» Он развел руками. «Вопрос приоритетов. Можно держаться за домик, в который ты все равно не ездишь, и рисковать остаться без крыши над головой в городе. А можно пожертвовать дачей, чтобы сохранить здесь право на нормальную жизнь». Я молчал. Перед глазами всплыли наши летние вечера на даче. Как мы сидели с Галиной на лавочке, слушали, как стрекочут кузнечики, как вдалеке гудит электричка, как по небу медленно ползет розовый закат. «Она бы поняла», — тихо сказал Олег. Я вздрогнул. «Кто?» «Твоя Галина. Я ее помню. Она была не из тех, кто держится за доски и шифер. Для нее важно было, чтобы все под крышей и сытые». Я фыркнул, пытаясь спрятать внезапную щемящую боль. «Ты ее мало знал. Зато ты знаешь хорошо», — спокойно ответил он. «И сам понимаешь, что я прав». Я сидел, глядя в темный чай. Продать дачу означало окончательно признать: та жизнь с галкой и грядками уже не вернется. «Ладно», — сказал я наконец, — «давай так». Олег кивнул, как врач, который услышал согласие на тяжелую, но необходимую операцию. «Тогда начинаем». Дальше закрутилась бюрократическая спираль. Мне пришлось съездить на дачу, чтобы снять оттуда последние вещи. По пути в электричке я смотрел в окно на серые поля, на редкие деревья, на покосившиеся остановки. В вагоне пахло мокрыми куртками и дешевым пивом. На участке меня встретила тишина. Калитка скрипнула, как будто жалуясь. Трава уже легла, голые кусты торчали, как высохшие руки. Я вошел в домик, вдохнул запах сырости и старого дерева. На стене все еще висела выцветшая фотография Лены с голубой лентой в волосах. На полке стояла кружка с отколотой ручкой, из которой Галина пила чай. Я сел на старый стул и на несколько минут просто замолчал. «Галка», — сказал я наконец в пустоту, — «похоже, придется продать наш рай». Ответом был только легкий скрип крыши от ветра. Я собрал немногое, что еще имело смысл брать. Папку с документами, пару фотографий, старый плед. Остальное оставил. Через месяц нашелся покупатель. Мужчина средних лет, который искал себе тихий угол. Мы встретились с ним в том же домике. Он долго ходил по участку, мерил шагами, с умным видом стучал по стенам. «Участок хороший», — сказал он. «Дом, конечно, старый, но я все равно буду перестраивать». Он назвал сумму. Она была чуть ниже той, на которую я рассчитывал, но торговаться мне не было ни сил, ни желания. «Берите», — сказал я.
Мы оформили сделку в районной конторе, где пахло пылью и старой бумагой. Женщина за столом монотонно читала вслух текст договора как заклинание. Когда я вышел на улицу с белым конвертом в руках, мир вокруг был тем же. Серое небо, лужи, обрывки объявлений на столбах. Но внутри все было по-другому. Я только что продал последние доски той жизни, в которой был не лишним. С этими деньгами мы с Олегом начали операцию. Он взял на себя юридическую часть. Подготовку заявления в суд об отмене дарения, ссылки на статьи Гражданского кодекса, описание ситуаций. Я на себя. Поиск и сбор доказательств. Фиксация того, как меня выдавливают из квартир. Я никогда не думал, что в 70 с лишним лет буду ходить по квартире как подпольщик и ставить диктофон на кухне перед тем, как туда зайти. «Я не люблю так», — сказал я Олегу. «Чувствую себя мерзко». «А они себя как чувствуют, когда обсуждают, куда тебя сплавить?» — холодно спросил он. «Андрей, это не война, это защита». Я сжал зубы и согласился. Иногда я включал записи уже ночью, в своей комнате, через старые наушники, чтобы не слышать лишнего, и слушал собственную жизнь как чужую. Слышал, как Сергей с хмельцой в голосе говорит: «Ну, папа у нас, конечно, долгоиграющий. Думал, год-два поживет, а он крепкий оказался». Слышал, как Марина вздыхает: «Не говори так». «А как говорить?» — он смеется. «У нас ипотека на шее, а он в центре комнаты с правом проживания». Право проживания. Как название какого-то паразита. Все эти фразы Олег потом аккуратно разложит по полочкам, приложит к делу, распечатает стенограммы. Параллельно мы занимались другим шагом. Оформлением нового документа, который должен был закрепить за Леной будущее право на квартиру, и за мной гарантированное проживание. Это было сложно, муторно, с кучей бумажек, визитов в МФЦ, нотариальных контор, но в какой-то момент я поймал себя на том, что перестал чувствовать усталость. Появилось ощущение дела. Я снова был инженером, только теперь проектировал не детали машин, а схему собственной жизни. Марина и Сергей в это время жили, как ни в чем не бывало. Они продолжали показывать квартиру потенциальным покупателям, торговаться, обсуждать варианты новостроек. Иногда по вечерам я слышал, как Сергей по телефону говорит: «Да, двушка, хороший район, все рядом, только одно обременение — отец жены. Но мы решим вопрос». В эти моменты мне хотелось выйти на кухню и сказать: вопрос уже решается. Просто не так, как ты думаешь. Я молчал. Лена все чаще стала заглядывать в мою комнату. «Дед, а почему ты все время дома?» — спрашивала она. «Ну, я понимаю, ты на пенсии, но ты ходил раньше в библиотеку». Я улыбался. «Сейчас у меня другое дело». «Какое?» «Секретное». Она, смеясь, закатывала глаза, но я видел, как в них иногда мелькает тревога. Дети чувствуют, когда взрослые что-то скрывают. Однажды вечером, когда Марина ушла в магазин, а Сергей задержался на работе, Лена зашла ко мне и села на край кровати. «Дед, ты на нас не обижаешься?» Вопрос был таким прямым, что я не сразу нашелся, что ответить. «За что?» «Ну...» — она замялась. «Вы с мамой все время шепчетесь, как будто ругаетесь». Я вздохнул. «Я на тебя точно не обижаюсь», — сказал я. «А с мамой мы спорим, бывает». «Она говорит, что жизни без проблем не бывает», — серьезно сказала Лена. «Что взрослые должны решать взрослые вопросы». Взрослые вопросы — это почти то же самое, что право проживания. Взрослые слова, за которыми прячут то, чего стесняются назвать по-честному. «Запомни одно», — тихо сказал я. «Взрослые иногда ошибаются сильнее, чем дети».
Она посмотрела на меня непонимающе, но кивнула. «Дед, а если вы с мамой поругаетесь, ты меня все равно будешь любить?» Тут у меня внутри что-то кольнуло. «Конечно», — ответил я, — «ты тут ни при чем». Она поднялась, обняла меня крепко-крепко, как только дети умеют, потом выскочила из комнаты. Я остался сидеть на кровати, чувствуя на груди ее тепло, и подумал, что все, что я сейчас затеял, я делаю уже не только ради себя. Время тянулось. Судебная машина раскручивалась медленно. Олег подавал иск, готовил документы, иногда звонил мне и говорил сухим рабочим тоном. Так, назначили предварительное заседание. Судья попался нормальный, без явного перекоса. Нужны будут свидетели. Свидетели. Я стал прикидывать, кто мог бы подтвердить, что меня действительно выдавливают из квартиры. Тамара Ивановна, соседка из соседнего подъезда, была первой, кто пришел на ум. Она жила одна, всегда в курсе всех подъездных новостей, знала, у кого кто заболел, у кого кто развелся, у кого какие дети и работу потеряли. Я поймал ее у подъезда, когда она выгуливала свою маленькую собаку с короткими лапами. «Тома, можно с тобой поговорить?» Она сразу насторожилась, как будто почувствовала запах скандала. «Что случилось, Андрей? У Марины все в порядке?» «В порядке», — я поморщился, в кавычках. Мы сели на лавочку. Собака устроилась у ее ног, сопя и высматривая воробьев. Я рассказал ей, насколько смог. Без юридических деталей, просто фактами. Что квартиру оформили на Марину, что теперь ее продают, что меня хотят отправить к какой-то тетке, что я пытаюсь защититься. Тамара Ивановна слушала, поджав губы. «Я так и знала, что плохо кончится», — наконец сказала она. «Еще когда ты в кладовку переехал, я сказала, плохо». «Громко сказала?» «Себе сказала», — вздохнула она. «Ты же меня знаешь. В чужую семью со своими советами не лезу». «А теперь лезь», — попросил я. «Мне нужны люди, которые подтвердят, что они действительно меня выдавливают». Она посмотрела на меня своим острым, внимательным взглядом. «В суд, что ли, собрались?» «Да». «На свою же дочь?» «На свою же дочь», — подтвердил я. Она промолчала пару секунд, потом решительно кивнула. «Ладно. Если надо, расскажу все, что слышала. Как Марина жаловалась, что старик мешает, как Сергей говорил, что пора его пристроить. Я не глухая, и стены у нас тонкие». Я почувствовал, как будто подо мной появилась еще одна опора. Параллельно с судебной частью Олег продвигал вторую линию — оформление новой конструкции собственности, в которой квартира должна была оказаться как бы под защитой, с учетом моих и Лениных интересов. «Я все делаю так, чтобы потом не откатить», — объяснял он. «Как только суд признает дарение недействительным, мы тут же запускаем следующий этап. А если не признает?» Он посмотрел прямо. «Тогда будет сложнее, но не безнадежно». Мне не хотелось думать о варианте «сложнее». Чем ближе было судебное заседание, тем сильнее накалялся воздух в квартире. Марина стала нервной, раздражительной. Она часто закрывалась в комнате с телефоном, говорила шепотом, с кем-то переписывалась. Однажды, когда я вернулся из магазина, она сидела на кухне с красными глазами, перед ней лежала стопка каких-то бумаг. «Что случилось?» — спросил я. Она подняла взгляд. «Ты бы хоть честно сказал». «О чем?» «Что подал в суд». Я замер. «Откуда ты знаешь?» «Мне повестка пришла». Она ткнула пальцем в бумагу. «Ответчик Марина Андреевна». Слово «ответчик» повисло между нами, как проклятие. «Я бы сказал», — тихо ответил я. «Просто хотел сначала быть уверен, что дело примут». «Ты на меня в суд подал, пап». Она ударила ладонью по столу. «На меня!» Я вздохнул. «Я подал в суд, чтобы не оказаться на улице». «Я бы тебя не выгнала!» — выкрикнула она. «Ты что, правда думаешь, что я могла бы это сделать?»
«А куда вы собирались меня отправить?» — спросил я. К тете? «В чужой город? В чужую комнату?» Она опустила глаза. «Это временно». «Временно», — повторил я. «Временное часто становится постоянным, когда говорить неудобно». Мы молчали. «Ты мог бы просто поговорить со мной?» — наконец сказала она. «Я пытался», — ответил я. «Ты говорила, что все решим». Она сжала губы, слезы выступили на глазах. «Ты ненавидишь меня теперь?» Этот вопрос был неожиданным. Я подумал. «Нет», — честно сказал я. «Я не умею так быстро переобуваться». «А Сергея?» «Сергея я никогда особенно не любил», — пожал плечами. «Но дело не в этом». Она всхлипнула. «Ты всегда был на уровне», — сказала она. «Правильный, честный. А теперь ведешь себя как враг». Я хотел сказать, я просто защищаюсь, но понимал, что сейчас любые мои слова будут звучать либо как оправдание, либо как обвинение. «Я старый, Марина», — сказал я. «И у меня нет времени верить обещаниям. У меня есть только возможность сделать так, чтобы меня не выкинули». Она вскочила, опрокинув стул. «Знаешь что? Делай, как знаешь». И ушла, громко хлопнув дверью комнаты. Сергей отреагировал иначе. Вечером он вернулся домой, бросил сумку в прихожей, прошел на кухню, налил себе из холодильника пива и, не глядя на меня, сказал: «Ну что, герой, я мыл посуду». «Что?» «В суд решил сходить». «Решил», — спокойно подтвердил я. Он сел, откинулся на стуле, сделал большой глоток. «Ты понимаешь, во что ты нас втягиваешь?» «Понимаю», — сказал я. «А ты понимаешь, что пытаешься продать квартиру над моей головой?» Он фыркнул. «Над твоей головой. Пап, ты, кажется, перепутал. Квартира наша. Ты сам ее отдал». «Тогда я думал, что отдаю ее семье», — ответил я, «а не банку и риэлтору». Он сощурился. «Тебе Олег это все в голову вложил?» Я удивился. «Ты знаешь про Олега?» «Конечно, знаю», — усмехнулся Сергей. «Марина мне все рассказала. Старый юрист с амбициями. Решил подвиг совершить перед пенсией». «Это не Олег решил», — сказал я. «Это я». Он допил пиво, оставил бутылку, наклонился ко мне. «Слушай сюда. Суд — это долго, муторно и грязно. Выиграешь — не факт, что кто-то останется целым. Проиграешь — позор, деньги, нервы в никуда. Ты уверен, что хочешь в свои годы этим заниматься?» «Уверен», — ответил я. «Ради чего?» «Ради того, чтобы у меня была возможность умереть в своем доме», — тихо сказал я, «а не в чужой комнате без занавесок». Он скривился. «Патетика пошла». Я пожал плечами. «Ты можешь считать, как хочешь». Сергей поднялся, подошел ко мне почти вплотную, положил ладонь на мой плечевой сустав. Крепко, чуть болезненно. «Ты думаешь, суд — это про справедливость?» — сказал он. «А суд — это про документы и связи». «Документы у нас есть», — ответил я. «Связи тоже». Он вскинул бровь. «Ты про Олега? Он тебе не бог». «Мне бог не нужен», — сказал я. «Мне достаточно закона». Он усмехнулся, отпустил мое плечо. «Посмотрим», — сказал он. «Посмотрим, кто кого». И ушел в комнату, громко включив телевизор. Я остался на кухне, держа в руках тарелку с мыльной пеной, и вдруг понял, как устал. Устал не от судебных бумаг, а от этого бесконечного тонкого шантажа, морального и бытового. Но назад уже было не вернуться. Я перешел ту невидимую черту, после которой старики иногда говорят: «Да будь что будет». Судебное заседание оказалось не таким, как в фильмах. Никаких громких криков, театральных речей и стука молотка.
Маленький кабинет, судья в черной мантии, похожий больше на халат. Стол, за которым мы сидели, я с Олегом с одной стороны, Марина с Сергеем с другой. Я не буду пересказывать все юридические тонкости, да я и сам их не до конца понял. Но я помню ощущения. Олег говорил четко и спокойно, приводил статьи, ссылки, показывал судье наш договор дарения, выписку, распечатанные стенограммы разговоров, рассказывал, как меня постепенно выдавливали в кладовку, как без моего согласия выставили квартиру на продажу, как обсуждали варианты пристроить меня к родственникам. Марина сидела, опустив глаза. Сергей, наоборот, держался уверенно. «Мы не собирались его выгонять, Ваша честь. Мы хотели временно перевести его к родственникам, пока здесь идет сделка, ремонт, переезд. Все ради его же комфорта». Судья смотрел на нас по очереди и иногда задавал вопросы. «Андрей Петрович, вы действительно узнали о продаже квартиры от посторонних?» «Да», — ответил я, — «на улице». «Почему вы не обсудили это с дочерью заранее, до подачи иска?» Я пожал плечами. «Потому что раньше любые мои возражения игнорировались». Тамара Ивановна, вызванная как свидетель, говорила нервно, но уверенно. «Я не лезу в чужие дела, но стены у нас тонкие». Я слышала, как Марина говорила, что нельзя сдать квартиру под ипотеку, пока папа не съедет. И как Сергей говорил, что старика пора пристроить. Сергей фыркал, закатывал глаза, но судья одернул его. Заседаний было несколько. Мы приходили, уходили, ждали, когда судья изучит очередную пачку бумаг. И вот настал тот день, когда нам должны были огласить решение. Мы сидели на тех же местах. Марина выглядела так, будто не спала всю ночь. Сергей был бледнее обычного. Олег был спокоен внешне, но я чувствовал, как он постукивает ручкой по столу, маскируя напряжение. Судья вошел, сел, взял в руки лист. Суд, рассмотрев материалы дела, дальше был набор юридических формулировок, среди которых я выцепил главное. Исковые требования удовлетворить, договор дарения признать недействительным, право собственности восстановить за Андреем Петровичем. У меня в ушах зашумело. Олег легким движением дотронулся до моего локтя, мол, держись. Марина расплакалась. Сергей сжал губы в тонкую линию. «Решение может быть обжаловано в течение...» Олег кивнул. «Понятно». Мы вышли из зала. В коридоре пахло краской и чьим-то дешевым парфюмом. Марина подошла ко мне. «Пап», — ее голос дрожал. «Зачем?» Я посмотрел на нее. В этот момент она была не ответчик, Марина Андреевна, а моя девочка, которую я когда-то носил на плечах по этому же городу. «Чтобы не оказаться на улице, — повторил я не отбираю у тебя дом. Я возвращаю себе право решать, что с ним будет». Она всхлипнула, отвернулась. Сергей взял ее под локоть, повел к выходу. «Мы еще посмотрим», — бросил он мне через плечо. «Посмотрим», — спокойно ответил я. Олег не дал нам времени на долгие эмоции. «Пока они думают, будем действовать», — сказал он. «Надо успеть оформить все остальное». Мы включили вторую часть плана. Теперь, когда суд признал договор дарения недействительным, я снова стал полноценным собственником квартиры. Это было зафиксировано в новой выписке из ЕГРН, которую я держал в руках, как будто это был паспорт, возвращенный после долгой ссылки. «Поздравляю», — сказал Олег. «Ты снова хозяин». «Пока на бумаге», — буркнул я. «Бумага — наше все», — усмехнулся он. Следующим шагом было оформление нового документа, в котором я закреплял за собой право пожизненного проживания, а за Леной — будущую собственность. Мы пошли к другому нотариусу в другой конец города. Олег настоял, чтобы не светиться в тех же конторах, где оформлялось прежнее дарение. Нотариус, сухой мужчина в очках, внимательно выслушал Олега, посмотрел на меня. «Вы уверены?» — спросил меня. «Это серьезный шаг».
«Уверен», — ответил я. «Вы лишаете дочь права на наследование этой квартиры». «Дочь уже показала, как распоряжается чужим имуществом», — сказал я. «Я хочу, чтобы внучка не повторила этих ошибок». Он кивнул, взялся за бумаги. Подписывая новый договор, я чувствовал себя странно, как будто одним росчерком пера переписываю не только свою жизнь, но и их. Теперь квартира переходила в особый режим. Мною было закреплено официально, что я могу проживать в ней до конца своих дней. А после моей смерти право собственности переходило к Лене. Ни Марина, ни Сергей не могли ее продать, заложить или еще как-то распорядиться, не нарушив закон. Когда я поставил последнюю подпись, нотариус протянул мне ручку обратно. «Все», — сказал он. «С этого момента любые сделки с квартирой без учета этих условий будут оспоримы». Олег удовлетворенно хмыкнул. «Поздравляю», — сказал он. «Теперь ты по-настоящему невыгодный объект для риэлторов». Я усмехнулся. «Отличное звание для старика». Все это заняло какое-то время. И вот в один из дней, когда снег уже сошел, но весна еще толком не началась, когда во дворе все еще лежали серые островки грязного льда, а на деревьях только намечались почки, к нам в квартиру постучали. Это был не соседский стук и не звонок курьера. В дверной глазок я увидел двух людей: молодого мужчину в строгом пальто и женщину с папкой под мышкой. «Открой», — сказала Марина из комнаты, заметив, что я застыл у двери. Я открыл. «Добрый день», — мужчина показал удостоверение. «Мы по поводу квартиры». Сергей выбежал в коридор. Лицо у него было уже знакомо, натянуто вежливым. «Да-да, проходите. Мы представляем интересы покупателей, с которыми вы заключили предварительный договор». Женщина держала в руках папку. «Нам нужно обсудить сложившуюся ситуацию». Я увидел в этой папке знакомые фамилии: Игорь и Алина. Та самая молодая пара, что когда-то смотрела нашу квартиру. «В чем проблема?» — пытаясь держаться уверенно, спросил Сергей. «Проблема в том, — мужчина говорил спокойно, но жестко, — что вы заключили договор, подписали бумаги, получили часть суммы, не уведомив покупателей о том, что право собственности на квартиру оспаривается в суде. На момент заключения договора все было законно», — быстро сказал Сергей. «А теперь нет», — ответил мужчина. «Дарение признано недействительным. Собственник — другой человек». Он поднял на меня взгляд. «Вы Андрей Петрович?» «Да», — кивнул я. «Ваша подпись в договоре отсутствует», — констатировал он. «Таким образом, сделка в том виде, в каком она заключена, не может быть завершена». «Мы разберемся», — нервно сказал Сергей. «Мы вернем деньги». «Вернете?» — женщина подняла бровь. «С процентами? Учитывая, что люди продали свою квартиру, взяли ипотеку, жили эти месяцы в подвешенном состоянии?» «Мы...» — Сергей замялся. «Нам просто нужно время». Мужчина вздохнул. «Время у вас было. Сейчас у нас есть два пути. Либо вы добровольно расторгаете договор и возвращаете всю сумму в разумный срок, либо мы подаем в суд. И тогда это будет уже не просто гражданский спор, а вопрос о возможном мошенничестве». Слово «мошенничество» повисло в воздухе, как ледяной ком. Марина побледнела. «Подождите», — прошептала она. У нас... У вас, насколько мы понимаем, большая часть денег ушла на первый взнос по новой квартире», — холодно сказала женщина. «Нам уже знакома эта схема». Сергей сжал кулаки. «Мы найдем деньги». «Надеюсь», — сухо ответил мужчина. «Потому что суд — это долго и неприятно. И для нас, и для вас». Они ушли, оставив в коридоре тяжелый вязкий воздух. Марина опустилась прямо на стул в кухне. «Все», — прошептала она, — «все». Сергей ходил по комнате, как зверь в клетке. «Они блефуют», — говорил он,
Больше себе, чем нам. Никакого мошенничества не докажут. «Мы не мошенники», — вдруг сказала Марина. «Сереж, мы же действительно не хотели никого обмануть». «Хотели или нет, никому не интересно», — резко ответил он. «Объективно, мы взяли деньги за квартиру, которой уже не владеем». Он бросил на меня тяжелый взгляд. «Поздравляю, пап. Ты добился своего. Теперь мы в жопе». Я спокойно посмотрел на него. «Ты сам туда нас завел», — сказал я. «Я только перестал идти за тобой». Дальше все стало разваливаться очень быстро. Покупатели не шутили. Они дали Сергею короткий срок на возврат денег. Тот метался, звонил в банки, пытался договориться, просил отсрочки. Однажды вечером он пришел домой бледный как мел. «Меня уволили», — сказал он, не разуваясь. Марина, которая стояла у плиты, обернулась. «Как уволили?» «По соглашению сторон», — криво усмехнулся он. «Сказали, что не хотят светиться в истории, где фигурирует возможное мошенничество с недвижимостью. У них репутация, клиенты, все такое». Он сел, опустив голову на руки. «Все, Марин, нас давят со всех сторон». Слово «давят» прозвучало для меня странно. Сказать, будто он впервые почувствовал то, что я испытывал последние годы. «Мы можем», — Марина судорожно искала варианты, — «занять у мамы». «У твоей мамы пенсия меньше моей», — буркнул он. «И однушка без ремонта. У кого еще?» Они перебирали имена. Друзей, родственников, каких-то знакомых. Но на всех у них уже были либо долги, либо незакрытые обещания. Я сидел в своей комнате и слышал этот список, как чужую перекличку. В какой-то момент Сергей, похоже, понял, что долги не закроются сами, а покупатели не исчезнут. Они пришли еще раз, уже с официальной бумажкой, претензией. Там было много слов. Но самое главное — требование вернуть всю сумму в определенный срок, иначе они обещали обратиться в суд и правоохранительные органы. «Они нас посадят», — шептала Марина ночью, когда я случайно услышал их разговор. «Сереж, я не хочу в тюрьму». «Никто тебя не посадит», — раздраженно отвечал он. «Максимум штраф, в худшем случае условка». «Условка — это тоже судимость», — всхлипывала она. «Лена, что мы ей скажем?» Я лежал в своей комнате и слушал, высматривая в темноте потолок, которого не видел. «Надо съезжать», — наконец сказал Сергей. «Добровольно. Пока не пришли приставы». «Куда?» «Куда получится. Сначала к твоей тете, потом, может, снимем что-то маленькое». «А Лена? Школа?» «Школы меняют», — сухо ответил он. Слово «съезжать» эхом отозвалось во мне. Когда-то они планировали также съехать со мной. Теперь жизнь сделала петлю. В то утро, о котором я думал в тот вечер за праздничным столом, все случилось так, как я и представлял, только без ощущения победы. Я проснулся от шорохов. Было еще темно, только серый рассвет чуть-чуть подкрадывался к окну. В коридоре кто-то таскал вещи, шуршали пакеты, глухо стукнули чемоданы. Я вышел в одних штанах и свитере. В прихожей стояли сумки, коробки. Марина в мятых джинсах и старом свитере натягивала на Лену куртку. Лена выглядела сонной, глаза у нее были красные, то ли от недосыпа, то ли от слез. Сергей вносил в коридор последнюю коробку, матерясь себе под нос, когда задевал дверной косяк. «Вы выезжаете?» — тихо спросил я. Марина вздрогнула. «Пап». Она не договорила. Сергей не стал обходиться мягко. «Да», — сказал он, — «мы съезжаем». Я посмотрел на Лену. «Надолго?» Она опустила глаза. «Я не знаю», — прошептала она. Марина подошла ко мне ближе. «У нас нет выбора, пап», — сказала она. «Если мы останемся, все будет хуже». «Я не держу», — ответил я. И понял, что это правда. «Пап!» Она вдруг вспыхнула, как свечка перед тем, как погаснуть. «Ты мог бы, отменить все. Сказай своему этому, Олегу, чтобы свернул дело». «Поздно», — сказал я, — «все уже оформлено». «Значит, ты выбрал», — горько сказала она. «Квартиру
вместо меня. «Я выбрал право не оказаться на улице», — спокойно повторил я. «А вместо тебя я выбрал Лену». Она содрогнулась. «То есть я тебе никто?» «Ты мне дочь», — сказал я, — «и останешься ей, даже если ты так и не поймешь, что сейчас произошло». Она отвернулась, сунула руки в рукава куртки. Сергей взял одну из тяжелых сумок, открыл дверь. «Поехали», — сказал он. Лена вдруг вывернулась из маминых рук и кинулась ко мне. «Дед!» — она всхлипнула. «Я буду приходить». Я обнял ее, чувствуя, как она дрожит. «Я буду ждать», — сказал я. «Всегда». Мы стояли так несколько секунд. Потом Марина аккуратно отняла ее от меня. «Поехали, Лена», — тихо сказала она. Дверь захлопнулась. Я подошел к окну и посмотрел во двор. Двор был все тот же. Серый асфальт, редкие деревья, детская площадка, на которой сейчас никого не было. У подъезда стояла их машина. Сергей грузил остатки коробок в багажник. Марина с Леной сидели внутри, не шевелясь. Через пару минут машина дернулась, выехала со двора и исчезла за домами. Я остался один в квартире, которая официально снова была моей. Но я не чувствовал победы. Я чувствовал только странную, тяжелую тишину, в которой были одновременно и облегчение, и горечь, и усталость. Я прошел по комнатам. Везде были следы их жизни. Пустые полки, где стояли раньше книги и игрушки, следы от снятых с стен постеров, отпечатки от мебели на линолеуме. На дверце холодильника висел один-одинешенек рисунок Лены. Дом с окошками и солнцем в углу. Я снял его, аккуратно сложил и положил в стол. В ванной на полочке стояла розовая зубная щетка. Я не стал ее трогать. Прошло немного времени. Я научился жить один заново. Утром я варил себе кашу, пил кофе, смотрел в окно на двор. Иногда спускался, садился на лавочку рядом с Тамарой Ивановной. Мы обсуждали цены, погоду, новости. «Ну что?» — говорила она. «Как оно быть хозяином квартиры?» «Ничего особенного», — отвечал я. «Те же стены, те же батареи, только тише стало». «Лучше тише, чем ругань», — философски замечала она. Лена приходила по выходным. Иногда одна, иногда с Мариной. Сергей не приходил ни разу. Лена сначала вела себя скованно, потом постепенно оттаяла. Мы снова стали пить чай на кухне. Я рассказывал ей истории. Она жаловалась на школу, на учителей, на одноклассников. Однажды она сказала: «Дед, мама говорила, что ты нас предал». Я замер. «И что ты думаешь?» Она задумалась. «Я думаю, что вы оба друг друга не слушали», — наконец сказала она. «Вы как будто говорили на разных языках». Я усмехнулся. «Мудрая ты слишком для своих лет». Она пожала плечами. «Я просто со стороны видела». Мы помолчали. «А маму ты любишь?» — спросила она. «Люблю», — ответил я, «даже если она думает, что я ее предал». «А папу Сергея?» «Его я стараюсь не ненавидеть», — честно сказал я. Она кивнула. «Мама сказала, что вы с ним однажды все равно встретитесь». «Может быть», — сказал я. «Мир маленький». Она посмотрела на меня серьезно. «А ты его ударишь?» Я рассмеялся. «В моем возрасте бить кого-то — это только себе вредить. Нет, я просто скажу ему, что он сам все сделал». Лена какое-то время молчала, потом вдруг спросила: «Дед, а можно я когда-нибудь здесь буду жить?» Я почувствовал, как во мне что-то теплое разливается. «Можно», — сказал я. «Для этого все и сделано». Она еще не знала, как именно это все устроено, какие там пункты в договорах, какие статьи законов. Да ей это и не нужно было знать. Ей нужно было знать одно: у нее есть место, куда она всегда может прийти. Иногда по ночам я просыпаюсь от тишины и прислушиваюсь. Нет больше Сережкиного храпа за стеной, нет Марининых шагов по коридору, нет Лениного смеха. Есть только мой ровный, тяжелый вдох,
тиканье часов и далекий шум шоссе, который слышен даже через старые стеклопакеты. Иногда меня накрывает тоска. Такая изнутри, густая, как старый кисель. Я думаю о том, что все могло бы быть по-другому, если бы мы когда-то научились говорить друг с другом честно, без этих слов «временно», «потом решим», «мы же семья». Но потом я вспоминаю тот вечер, когда меня ударили о дверной косяк и назвали никем в моей же кухне. И думаю, что, возможно, все встало на свои места именно тогда, когда я перестал быть никем, хотя бы для самого себя. На стене рядом с дверью я повесил лист бумаги, написал на нем неровными буквами: «Уважения не выпрашивают, его зарабатывают». Эти слова я повторяю иногда вслух, когда Лена собирается уходить. «Запомни», — говорю ей, — «никогда не живи там, где тебя заставляют умолять о простом уважении». Она кивает. «Это как пароль?» «Это как инструкция», — отвечаю я. И в ее глазах я вижу не страх и не жалость, я вижу понимание. Я не знаю, как сложится ее жизнь. Может быть, она уедет в другой город, может, купит себе квартиру, может, останется здесь. Но я знаю одно. Этой девочке будет чуть сложнее обойтись с чьей-то старостью так, как обошлись со мной ее родители. А для меня, в моем возрасте, это уже почти победа.